Итак, всем привет! Здесь Devil Blaze, новый ган. Вообще этот ган предназначен для лака. Сейчас я буду им пробовать положить краску. И посмотрим, как получится. И потом в результате положим лак. Я думаю, уже в следующем видео сделать. Потому что в прошлый раз я не дал название пистолета. Многие спрашивали, извиняюсь, но не было времени, когда ответить. Сейчас у меня того пистолета уже нету. Но сейчас мы будем пробовать этот. Итак, начинаем. Давление у нас стоит где-то на 45. Такое чуть большое. И вот смотрим, как он распыляет. Он распыляет очень сильно. То есть для лака это отличный ган. Но так же самую краску мы видим, что ложит неплохо. Пробуем вот так вот в зеркало положить. То есть для краски, если это металлик, он не будет оставлять полосы. Вот смотрим, идет как полоса. Вот таким широким. То есть можно положить полосу слоем. И довольно неплохо закрывает на первый раз. Ну кто-то уже тут напишет, что я тут качался. Ну, в принципе, это первый слой, я сильно его не стараюсь там положить, так как бы перекрыть только и все. Ну вот примерно так. Жду комментариев. Всем пока.